Мы приехали в Харьков. Держись крепко, Занька, хорошо? Ой, какая прелесть. Не, нельзя, ты что? Посмотри на меня, Занька, передай маме привет. Где мама? Ним ты хочешь? Это маленькие пушистики, они сейчас завтракают. Они где-то не дерутся, они кусают одну рыбку. Видишь, как они вместе? Они держат ее лапкой. Такие они кому-то. Ой, он забрал у него кусочек рыбы. Видишь, как он кушает? Ой, как они кусают вместе. Ой, замочили. Какой подруга приехал. Один тянет к себе, второй тянет к себе. Руки они смешные, а вот еще третий пришел, а он его нюхает. Подожди, папа идет отсюда. Смотри, какие они хорошенькие. Алло. Ой, он на... Смотри, он водичку пьет. Смотри, мамуль. Видишь, водичку пьет? Нет, это не это. Ой, я тебя по нему прям прошелся. Мы их не можем гладить. Видишь, смотри, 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 мамуль. Что они водичку пошли? Вон как им там хорошо. Они пошли водичку. А этому все досталось. Видишь, вот этому, который внизу? Вот он сидит и ест всю рыбу. А мух-то тут сколько? Ууу, сколько мух! Ой, смотри, он притащил еще кусочек рыбы. У них у каждого теперь по своей рыбке. Если только по тропинке, если только по дорожке. Привет, еночек, привет. Кто бы тебе теперь бежать? Он может, может, вот сейчас залезет сюда. То, наверное, верно, верно. То, возможно, можно, можно. Можно в Африку прийти. А может быть это вот где-то. Игры только на тропинке. Пойдем, иди сюда, Зайка. Встреча кого-нибудь. Тут еще какие-то сумки живут. Иди сюда, Зайка. Да зверю, верю, верю. Не забуду, да? Буду, буду. Да тут буду здрасте говорить. Здравствуйте, реки вот такой ширины. Это их дом. Здравствуйте, город вот такой высоты. Сходила бегемоты. Посмотри. А, протяни мне. Ну, конечно, протяни, ну, конечно. Хотите если листик? Если ты такой ленивый, если ты такой пугливый, тебе дома а не гуляй, ни к чему тебе дороги. Опа. Наша горы, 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 буераки, реки, раки, листик. Руки, ноги, береги. Да, чем тебе мой вот такой ширины? Нет, там колючки, которые на сторонке не пора. Ходила бегемоты, а меня кашалоты, и зеленый попугай. И зеленый попугай. Вон они ждут, чтоб ты им бросила. Ой, так. Ой, все прилетели. Кормишек есть еще? Вот они раскричались. Бай-бай, попугайчик. Узнавать умею я и жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют,
крокодил? Она ускакала. Пойдем сюда. Иди сюда, зайка. Ух, как она прыгает. Ася, не перелазь. Не перелазь. Вот, молодец. Хорошо залезла. Ой, как она держится. Смотри. Слезла? Молодец. Идем дальше? Или ты тренируешься залазить? Я вижу, ты посмотрела, как они это делают, и тоже решила так поделать. Сейчас они побегут, покажут, что делать надо. Ага. Вот он пришел к тебе. Смотрите. Шалом. Пойдем дальше, маленькая. Там еще много интересного. Вот. Они бегут, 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 бегут. Привет. Смотри, как летает. Если вырастешь, у тебя будет длинный хвост? О, да! О, это да! Ты будешь хорошо кушать, хорошо папу слушать и спать, то будешь вырастить большой, да? Молодец! И у нас вырастет большой длинный хвост. Очень хорошо! А пока что у нас выросла шапка. Пойдем дальше, Занька. Катриночка, посмотри на меня. И тебя тоже. Можешь на меня посмотреть? Тигра я тоже фотографирую. Тигра я тоже фотографирую за ним. Бедная зайчика, бедная кошечка. Не переверни сюда, мама. Тигреночек. Замучили тебя совсем. Нельзя. А, ты хочешь лезть вниз? Это не игрушка, мамусь, это настоящая птичка. Ты видишь, как она тут ходит? Нельзя, Занька, нельзя это. Видишь, какой у нее большой нос? Видишь, какой у нее большой нос? Что маленькая? Что ты уверена? Стой. Я, да, ты уверена, мамусь? А я вот не уверена. Я вижу, как она на тебя смотрит. И нельзя. Ее нельзя гладить. Иди ко мне.
иди ко мне, я тебе говорю, ко мне. Отойди назад. Да. Нельзя, Катрин, видишь, деткам не дают подходить. Катрин, пусть кто-то другой ее трогает, потому что если она тебя клюнет, мама меня потом прибьет. Зазвенел ручей и слышно, как трещит на речке лед. И капель с промокшей крыши нам за шиворот течет. Речка разлилась напрасно, ей друзей не разлучить. Ну а вместе нам не страшно даже ноги промочить. Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеёк сверкает лентой голубой. Капли разлетаются брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Пойдем, не беда, когда грохочет над весенней рощей гром. Если дождик хочешь, нас промочит, нам и это забыть? Не почем. Радуга блестит над лесом, светит солнце для друзей. И веселой нашей песни подпевает соловей. Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеёк сверкает лентой голубой. Капли разлетаются брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Я тебе снимаю на видео, и мы сможем это посмотреть. Лентой голубой капли разлетаются брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Солнечные зайчики прыгают по лужам, ручеёк сверкает лентой голубой. Капли разлетаются брызгами веснушек, только дружбу крепкую не разлить водой. Только дружбу крепкую не разлить водой. Смотри, он поплыл, мамуль. Видишь, он поплыл? Вон, который там вдалеке. Вон. Смотри, видишь, его плывет? Смотри, сейчас он к нам приползет. Ого-го. Кто сказал, что чудо ждать нелепо? Сердце будет жить мечта пока. Вдруг поймаешь золотую
зараз цього знаходиться. Я ще не наелся. Положим и пойдем.